Всем привет, вы на моем канале Марткэт, и сегодня я вам покажу, как быстро захватить аванпост или захватить какой-нибудь. Ну подождем. Все, мне надоело ждать. Так. Мне надо. Сейчас я вам покажу, как быстро его захватить с помощью совы. Если что, подготовьте без разницы какие бомбы. Я сейчас уже почти что на конечность, для этого у меня уже есть все. Пока я буду показывать только на пчел. Потом, кому надо, я буду показывать на стороне. Сейчас покажу на пчел. Я, кстати, пчелы это самое лучшее. Пчелы и что и так наносит 9 урона. Дубинка, если вы ее включите, она выносит целых 9 урона. Да. Самая смертоносная. Итак, мы уже близко. Смотрим. Берем нашу самку и расчищаем местность. Смотрим, кто у нас. Это трубач, трубочист. И вот. Теперь смотрите, берем. Опа! Скидываем бомбочкой. Смотрим, какой будет. Готово. Да, кстати, вот вам быстрый способ, как это сделать. У кого есть огненная бомба, берете, кидаете сразу же в эту. И идете убивать. 3, 2, 1. 5, 4, 30. Еще. Вот. Ну хорошо, на. Если что, нас горит. И мы... Так, как быстро это сделать? Вот теперь поняли, как быстро зачищать местность. Что-нибудь еще? Если нет, тогда ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И подписывайтесь еще на канал Иван Диван. Мне его попросили сказать. Поэтому всем удачи и всем пока.